Збірна України у заключному матчі підготовки до чемпіонату Європи розгромила з рахунком 4-0 збірну Молдови. Тому зараз, друзі, ми у нашій постійній рубриці почитаємо коментарі росіян про перемогу збірної України. Обіцяю, що як завжди, буде весело та цікаво. Підпишіться на Миколу Хайту та поставте вподобайку. Та поставте вподобайку. Слава Україні! Слава Україна! Ще не вмерла України, ні слова, ні воля. Розпочнемо з коментаторів жартівників. Зеля забіл? Да, в нас дрю. <рес> Наступний росіянин демонструє, що вивчив прийоми сарказму. Бились, я так понимаю, до крови, потому что это был самый главный матч столетия, а составы были самыми могучими. Про найголовнейший матч столетия с наймогутнейшими складами я расповедав у видео про так званую сбирну ДНР и новый шахтер ДНР, який створили оккупанты. Раджу подивитися, якщо вы еще не бачили. Прекрасный договорняк. Да, легли под европейские ценности. Явный договорняк. Или наныли опять. Молдову победили. Великая победа, такая войдет в историю. А против Нидерландов тоже смогут так. Комментатор с никнеймом FuckNato раскудахтовся на два комментарии. Свина собаки, что не на фронте? Украины уже нет. Президент Зелебоба Наркман проебал Страгу. Я розумію, що шукати логіку в словах псевдолюдини, яка пише такі коментарі, не має сенсу, але просто цікаво, як воно само собі пояснює те, що наші спортсмени постійно виступають на міжнародній арені. Збірна з футболу, зокрема, вже за тиждень розпочне свій шлях на чемпіонаті Європи, якщо України вже не існує. Смішно, в общем, як українці грають. Недостойно такая сбирна быть на чемпионате Европы. Что вы ожидали от сборной с 180 места в рейтинге против сборной с 22 местом в рейтинге? Слишком разный класс игроков, налегке раскатали. Посмотрел последние полчаса, дико уныло, одним не нужно, другие не могут. Ще один херой с двумя комментариями. Петушня, конченый матч, и этому недолугому написали классную ответ. Хорошо, что представился. Судаков выдал крутой матч. Плюс пятерка лямов к ценнику. Не смеши. Это если бы он выдал крутой матч с Германией или хотя бы Польшей. Я и не собирался смешить. Летом посмотрим на его ценник. И что мы там увидим? Как мы поймем, что цена как-то от этого матча зависела? Цирк. В атаке не знали толком, что делать, но забили 4. Мудрик все время мяч терял. Довбика с голом. Переходит в Атлетика Артем. Не только в атаке. Полузащита вперед тоже на тупеже. Низкий класс Молдовы. Все. За барный, конечно, железобетонный топ. Лунин показался увереннее Трубина. Плюс ногами хорошо играл. Судаков, Цыганков, Шапаренко. Три светлые головы команды. Надо выпускать на Евро. Довбик подтвердил свой класс. Из минусов Мудрик. Все игроки нападения отличились, кроме Мудрика. Положительные эмоции перед Евро не помешают. Убки укропские. Это последние голы СБУ. Дальше засуха. Так призовые был мешок желудей. Желаю удачи и побед. Судья румын, а говорят политика и спорт никак не связаны. Нашли с кем играть были поляки, молдаване и немцы. Баланс, как по мне. Очень красивая игра получилась. Если б еще про футбол все это было, то вообще б умер. Молодцы украинцы. Хоть как-то помочь укропитекам. Ха-ха-ха. Тоже своеобразная помощь. Какое-то позорище. Постанова. А неплохо украинцы играют-то в целом, хоть и товарняк. Впервые вижу, чтоб в товарищеском матче док гоняли. Позорники. Для кого этот фарс? У свастики радость хоть какая-то. Док 100%, инфа сотка. Да неужели? Жест доброй воли. Печенек положили в раздевалке? Клоунада да они игра. Политзаказ? Кому слава, тому и победа. Домой не возвращайтесь, ТЦК лютует. А окопный народ заканчивается. Украина и футбол успевает играть. Кривоногие. Молодці, Україна, красавці українці. Далі коментар на 1000 IQ, який я просто покажу, але промовляти не буду. Ха, там откуда в футбол грать? Да-да, матч не Нікуплін, єстена. Якщо до цього був коментар на 1000 IQ, який я не став промовляти, то ось цей точно претендує на оцінку як мінімум в два рази більше. Здохіті! Для чего в РФ паблике делать посты про свиней? Перемога у ущайха Пущай на поле боя потренируются. На весь мир помогает. Зина плакала? Норм 404 договорняк скатали. Братья славяне красавцы. Всех в окопы, родину защищать. Наступный герой без тексту Вицеба Надислав ось таке изображение. Часто смотрю матчи ФНЛ, но даже там так слабо не играют, как эти две сборные. Пойду лучше другие матчи посмотрю, а не этот матч уровня чемпионов двора. Для довидки. ФНЛ С2 за рангом дивизион России. Поздравления, сборной Украины! Правильным комментатором не грустить, будет и на вашей улице праздник. В общем, все так же, как в реальном мире. Сейчас зальют пересечным простому люду глаза, что все хорошо. А на самом деле. Подачка укропам. Как жаль, всегда желаю окраинцам поражения. Украина может навести шороху на чемпионате Европы. Конечно, если убрать зомбоящеров, то все адекватные россияне будут искренне болеть за Украину и Грузию. Можливо, але по коментарях проследовывается то, что эти адекватные россияне у значительной меньшинства. Будем топить за Украину. А далі комментарий, який мені найбільш сподобався. А я то думаю, почему так тепло на улице? А оказывается, у скрепных выхлоп из прямой кишки. Заслужена й і братів. Друзі, пишіть у коментарях свої прогнози щодо того, як виступить збірна України на прийдешньому євро. Ну і якщо вам подобається ця рубрика і ви хочете допомогти мені з просуванням, то для цього достатньо всього лише поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Завдяки цьому YouTube пропонуватиме відео іншим глядачам. Також в описі та коментарях будуть посилання на мій телеграм та інстаграм. Дякую всім за перегляд і слава Україні!